Можете еще раз акцентировать, чем опасен именно этот чем опасен да. вирус полио? Человек его выделяет абсолютно не зная о том, что он является опасным для окружающих. Он высоко заразен и он парализующее заболевание, от которого лечения нет появилась информация о том, что эта вакцина, которая была завезена в Украину от фонда ЮНИСЕФ, она размораживалась и потом замораживалась, поэтому она как бы вызывала опасения у родителей. Существует абсолютно в открытом доступе данные ВОЗа о том, что эта вакцина в клинических испытаниях, например, выдерживает 180 циклов заморозки без того, чтобы этот вирус каким-то образом ослабел и перестал вызывать иммунитет насколько эффективна будет эта туровая иммунизация, если, опять-таки, у многих есть справки, многие отказываются от э, вакцинации. Суть не в формальном проставлении галочки, да, вот мы провели, а суть в том, чтобы действительно покрыть всех детей, обеспечить коллективный иммунитет и прекратить э, циркуляцию этого вируса на нашей территории. Олена Скобало и Катерина Булавинова у первой студии «Майоа-Перший».